Доброго времени суток всем! Сегодня рассмотрим, как включить сервисный тест на стиральной машине LG. Вот у нас представлена стиралка LG, примерно 3 года. Одна из самых таких распространенных, многострадальная уже. Значит, чтобы включить сервисный тест, нам нужно зажать, на этой модели нужно зажать две кнопки: отжим и температура, и одновременно нажимаем кнопку питания. Вот так вот. Загораются, значит, все индикаторы, все кнопки. Тут специальные символы, на это не обращайте внимания. Значит, машинка готова к сервисному тесту. И чтобы его начать, люк должен быть, естественно, закрыт. Мы нажимаем кнопку «Пуск». Значит, еще момент. На других моделях LG вот этот сервисный тест, он может включаться по-другому. На ременных старых там нужно зажимать вот эти две кнопки крайние. На каких-то машинках будут вот эти кнопки. То есть в зависимости от расположения кнопок, смотрите, могут быть другие варианты. Пробуйте так, пробуйте так. Если не включается, пробуйте другой вариант. Это ничего страшного. В крайнем случае вы все-таки попадете, да, в тот вариант. Но чаще всего это вот отжим и температура. Значит, нажимаем кнопку «Пуск». И первый, значит, тест — это вращение без воды, без всего, где-то примерно там на небольших оборотах. Далее, значит, следующий тест мы нажимаем еще раз кнопку «Пуск». Здесь уже, значит, будет вращение побыстрее и включается насос. Еще раз нажимаем. Еще больше обороты. По-моему, здесь вот как раз идут максимальные обороты. Нажимаем дальше. У нас появляется вот это значение. Это по-простому, значит, уровень воды для прессостата, да? Вот специальный числовой код, числовое значение. И машинка сейчас будет набирать воду до максимума для нее. И цифры должны меняться, уменьшаться. Вот смотрим, если уменьшается постепенно, где-то примерно до 229, то в норме, значит, прессостат у нас работает. Вот смотрим, значение стало 229, и воды, как мы видим, тоже набралось, максимально для машинки. Все, значит, прессостат исправен. Нажимаем еще раз кнопку «Пуск». Здесь, честно говоря, я не помню, что проверяется. Что-то тоже проверяется. Дальше нажимаем. Здесь тоже я, к сожалению, не помню, что проверяется. Но какой-то тоже параметр, она ничего не делает, стоит. А вот следующее у нас тоже я не помню. Видите, как бывает. Нажимаем еще раз. И вот здесь уже обороты вращения с водой идет. Такой вот тест. Нажимаем еще раз. Это у нас включается температура. Показывает сейчас в баке 20 градусов. Вот, температура сейчас показывается, которая в баке воды, 21 градус. И включается, соответственно, TEN. Если подождать несколько минут, температура будет расти. Это будет говорить о том, что TEN исправен. Вот мы видим, что температура растет. Нет времени у меня долго ждать, значит, температура растет, значит, TEN исправен. Нажимаем дальше «Пуск». Здесь идет слив, и мы теперь смотрим, включается насос, и мы теперь смотрим, что значение вот эти уровня воды прессостата, оно будет теперь наоборот увеличиваться. Это еще один тест прессостата, в принципе, довольно такой насущный, потому что камера прессостата нередко на LG-шках засоряется, и как раз вот по этому тесту мы можем понять, адекватно ли работает датчик и не засорена ли камера, да? То есть это один из таких самых важных тестов. Мы смотрим, значение опять максимальное, соответственно, прессостат работает. Нажимаем еще раз, все, сервисный тест окончен. Для чего он нужен? Иногда нужно быстренько, вот так, знаете, посмотреть в машинке основные узлы, там залив, слив, вращение.
и уровень воды, вот эти все узлы основные, посмотреть их оперативную работу. Вот. Особенно вот по уровню воды, как я сказал, для LG очень актуально. На других машинках, подчеркну, там на Samsung, на Bosch'ах, сервисный тест совсем по-другому включается. И не пишите в комментариях, что там у меня на Bosch не получилось. Ну, понятно, да, это LG, вот примерно 2018 года, вот на них включается так. Значит, сервисный тест еще очень полезен тем, что все в одном месте, да, и быстро, оперативно можно проверить, посмотреть работоспособность машинки. Вот как-то так.